До этого приходили спортсмены. Ну, можно назвать их так, можно подругать и скажем так. Спортивного телосложения хорошие ребята не дают проводить сессию. Я понимаю, кто их сюда посылает. Тот, который встал, вышел из зала с одним только желанием, чтобы... Не, сегодня не состоялись выборы секретаря городского совета. Но по результатам, которые были на сегодняшний день, понятно всем, что большинство есть. Потому что большинство было даже на бумаге написано. То есть 33, это 51%, образно скажем так, в случае 50% голосов уже есть на секретаря городского совета. Если мэр наш, если... Партии Укро. Будут точно так же вести дальше свою работу в городском совете, то понятно, что они делают все, чтобы парализовать город. Особенно, когда я слышу такие слова, что на носу зима надо что-то делать, работать. Так мы ну, пришли работать. Нельзя свою работу начинать с нарушения закона. Мы, ладно, закрыли на это глаза. Но оно беспредел. Одно нарушение за другим. Я хотел бы попросить вас, может быть, сегодня ну, закончить нашу работу в городском совете, выйти из зала, тем более милиция требует этого. Если посмотреть на оцепление то понятно, что голосовать у нас не получится, нам не дадут голосовать. Да? А попытка провести голосование, вы увидите, чем закончилась председателя или же секретаря лечебной комиссии. Сейчас закрыли спортивного телосложения ребята в одном кабинете, не выпускают. Человек 12 стоят за дверьми а и не пускают. А Пойдите посмотрите, Нет, зачем нашего... Это Мы начал... а здесь, мы не скрываем, Виктор, придешь просьба ко всем поставить сегодня... Громче не слышно. Просьба, просьба сегодня оставить сегодня зал, поднимите, сделать свою работу. Подумаем, а, вот, когда будет следующая сессия, самое позже это будет 8 числа, дня очередная сессия, на которую мы все вместе, мы будем. уже... Уже без мэра, там уже в присутствии мэра не обеспечивает. Спасибо всем, я.